12 глава. Последняя битва. No fucking shit. Окей. And now the final battle. И вот настал черед последней схватки. Мария ждет тебя, друг мой. Она знает о твоих деяниях. Она знает все. Мария верила все это время, что ты спасешь свет. И вот он, ты на его краю. Ты стоишь на острие ножа. Она верила в тебя, несмотря ни на что. А теперь исполни предначертанное и узнай правду. Я помогу тебе, старина. Я буду с тобой в момент триумфа. Он говорит, я тебе помогу, я буду с тобой в момент триумфа. Он ничего не делал, просто был просто говнюком где-то там. Догонял меня, мол, типа, молодец, молодец, говорил, и теперь он хочет триумф со мной разделить. Вот же мразь, а, вот же мразь. Ну, блин, конечно, финальный босс, сатана, это такое, если честно. Я так понял, если это последняя битва, то остальные две части от DLC. Это последняя глава основной кампании. Потом вышли DLC, которые показывают, как на самом деле Бельмонт стал тем, кем он предстал во второй части. Congratulations. You have done well, my friend. I see you have united the powers. Excellent. We can now end this. Once and for all. Come. Yes. Let's bring an end to this charade. Finally, it is time for the truth. Let us remove our masks. Говнюк. You are the Lord of the Necromancers. The final Lord. Now you begin to understand. Yes, Gabriel. It was I who cast the spell that separated the earth from the heavens. I knew this would force my brothers and sister in heaven to contact the Order here on Earth. The prophecy was their little ray of hope in the darkness. Гравдуку, мы похожи. Почему у него шея такая длинная? Он страл, что ли, в другой жизни был? For far too long, fixed in an uneasy truce for many centuries, each possessing our share of the power, but each unable to have mastery over the others. Until now. I grew so tired of these years of proliferation, a constant truce between the three of us, each unwilling to concede or cooperate with the others. They were too blind to see the potential. Получается, оборотни, вампиры и некроманты, да? Вот эти три лорда. It were combined. I desired that ultimate power and was prepared to probe the very depths of hell in search of knowledge to acquire it. I fought hordes of demons and became strong. Then a force so vast and terrible entered into me, expanding my knowledge of the dark arts until it reached unimagined heights. All I needed was someone to restore the luminous power of the spirits according to the prophecy, and you have been the perfect dupe. Of course, I couldn't arouse their suspicions that it was I who desired the power for my own. No, I used the prophecy as my cover. А Бельмонт такой стоит и втыкает, блин, я не забыл утюг выключить, нет? И вот такое лицо, задумавшись. I will not allow you to stand in my way, Zobek. I'm sure you won't. But you really have no say in the matter, my dear friend. I could quite easily kill you for your insolence. But fortunately, there is no need.
What do you mean? The gauntlet will do it for me. As I told you, dark power is my dominion, forged in the pits of hell no less. There was just the small matter of the child and her protector. But you came through with flying colors. Ну начинается. Давай, джедай, вставай. Темная сторона ждет тебя. But I couldn't risk you becoming too powerful. I needed to control you at the end, once you had murdered them. I knew you would never be able to challenge me whilst wearing it. Poor little Claudia. Such a sweet thing. No. You have exceeded even my wildest expectations, killing and butchering your way to victory. There is a terrible darkness in you, my friend. Your burning desire to resurrect your darling Marie has blinded you to it. As you slept, I was able to influence you with this mask. But even I did not foresee the beast that lay within. It was all too easy to make you kill them. Your penchant for murder and death were insatiable. You just needed a little nudge, and off you would go in search of the one thing that could bring her back. Yes, Gabriel, now you finally understand. It was you who murdered your wife. No! You lie! Bastard! Search your soul, Gabriel. You know it to be true. I was worried she would reveal my charade to you at the lake. But it seems she had a false hope that even a killer such as you could redeem himself and save the world. Even the child, Claudia, could see her own demise at your hands. And yet she also trusted in you to the bitter end. Glorious, isn't it? God himself sees you for what you are. A cold-blooded murderer. Beyond redemption? Beyond hope. Ah! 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 У меня такое чувство, что, блин, Кодзиму позвали делать длинные катсцены в эту игру. Goodbye, old friend. Рип. Рис на пепперони, дюд. Ему нормально вообще босым ходить, нет? Вдруг камешку попадется. Hail, mighty Zobek. Who's there? Who? Don't you remember me? I came to you in the void. I granted you knowledge and power. Power that you could never. Тут неожиданно вылезает чувак, которого вообще мы никогда не видели. Я такой, ну типа, я финальный босс. I planted the idea for this whole elaborate ruse into your tiny mind in order to serve. А потом с ним связывается так. На самом деле я босс. Я биг босс. Я всем заправляю здесь. А с Биг Боссом связан с Кодзимой. И говорит, мол, я Кодзима, я бог. Кто с Кодзимой связывается? А зачем Кодзиме с кем-то связываться? Он бог. Он создал вселенную, в принципе. И Metal Gear Solid. Я даже не знаю, что лучше, Metal Gear Solid или вселенная. Ты самый дурацкий финальный босс на свете, по-моему. I come for you. Before the end, you will bow down to me! Gabriel.
Wake up, Neo. You fucked up. Цензура в районе пояса. Зацензурил сам себя. Модно у него, кстати, труселя были. Эфирные. Он, Габриэль, все. Get away from him. Don't wake him. Don't touch him. You cannot have him. Нихера себе, баба такая пришла. Да я тут главная. Я тут недавно только сдохну, но я уже чувствую, что нам нужно сделать здесь перестановку. We are all lost. Darkness will triumph, and there will never ever be peace or hope. Уже духами там командует. Don't you see? We must grant him the power to go back. Will he free us? Will we see the light that was promised? I believe in him. His heart is pure. He is our last hope. Our only hope. Финальный босс это мы сами. Нет, финальный босс это сатана. Люцифер, там же понятно. Ну там по сюжету было понятно изначально. Там одно или два упоминания сатаны было за все время. И просто чувак приходит под конец такой, я финальный босс, ну это тупо. Я такой сидел, просто смеялся в голосину. Когда я в первый раз это проходил, думаю, сатана, серьезно? Я, конечно, понимаю, что тут типа Дракулы быть не может. По сюжету, но, блин, сатана? А, ну еще и ачивка как бы спойлерит все это дело. За 12 главу. Ой, ну че, полчаса убийства финального босса, поехали. Он на самом деле не такой уж легкий. Ну то есть финальный босс такой, каким он и должен быть. Прям вообще на полную катушку раскручивает. He has abandoned you too. So be it. Join me. I will love you more than he. Он опять стоит такой, пф, мне нравится стоять. I was adored once above all others. I too didn't deserve to be cast out, abandoned. Now you know what that feels like, don't you? Hate can bring us back, give us strength. Embrace it. It is what is in men's hearts that he cares about. He loves you as he loves me. We have only to ask for forgiveness deep within ourselves and be welcomed back. You monkeys don't deserve redemption. It is my divine right to rule by his side as an equal, or perhaps more than that. You would rather rule in power and might than to offer forgiveness and love. This is why you are cast out, unholy one. You dare to challenge me? You will die for your blasphemy. Your soul belongs to me. You are... Сложность высокая. А, ну, ко всему защита, окей. You've been fooled, Gabriel. She is gone forever. Стуко. А, сосёшь. Surrender your weapon, and I'll show you mercy. А что это такое? Surely you can do better than that, Gabriel. Didn't that teach you anything? А, тварь. А, ты издеваешься? Серьезно? Сатан
А, дерьмо. А. Понятно, там соответствующее это. Функция проявляется. Да пошел вон, да, увернуться. Surrender your weapon, and I'll show you mercy. Какая жанжиная скотина, а? Да, пошел вон. Чего? Он меня сбил только что в воздухе, идешь в жопу. Это нечестно. Вот это нечестно было. Скотина. А, его сейчас нельзя бить синим. Почему я восстановил хп? You have been fooled, Gabriel. She is gone forever. Ну, короче, надо красный бить синий, синий бить красный. Ну, вы поняли. А, я не успел переключиться, дебил. Impossible. Is that чё? The power of God? А, понятно. Fuck. God doesn't love you. О май гад. Это сложно. Вот эти кольца, это сложно. Круг может переключаться, я в курсе, да. Surely you can do better than that, Gabriel. Didn't Pan teach you anything? Да, я в непрерывно. А, вот это в круге может переключаться, понятно. Понял, все, понял, про какой круг ты говоришь. Я подумал, что про тот круг, который большой. Блин, как это сделать? Надо пропрыгивать, что ли? Как это? Как пройти? Да. Impossible. Я не понимаю, как здесь переключаться. Is that the power of God? Surrender your weapon. Fuck my life. Блять, не то сделал, дурачок.
you. He let your beloved die. Impossible. Is that the power of God? Bow down to me. That's скотина тупая. А, не успел. Он не дает ничего делать, кроме обычных ударов. Is that the power of God? Да почему? Идешь нах, просто нах идешь. Кто это придумал? Это же жесть! Блядь, да я успел же переключить во время переката. It's Satan who commands you. Surely you can do better than that, Gabriel. О май гад, ни хрена себе. Is that the power of God? Это была только первая фаза. Только первая фаза. Ну, вот это кольца, это жесть, конечно. Вроде чекпоинт между фазами есть, поэтому. Нормально там земля сама становится плоской. Вот такие бы дороги в Россию, а? Damn you, Gabriel! Нахрена эти не появляются, что у меня. Ну смотри, зачем мне все эти комбо нужны были покупать? Если я могу все, что сделать, два удара нанести здесь. Фак. Кстати, я их лучше не убивать, а вот эту херню вставать. Гэбриэль!
You think you can defeat me? Давай переключаться. Damn you, Gabriel! Да пошел вон, я не успеваю среагировать уже на твои переключения. You think you can defeat me? Спасибо. Охереть. Вот же скотина. Пипец просто. Жесть какая, а. И все тебя бьет нахер. Это уже перебор какой-то пошел. Да пошел нах! А почему у него нет... А что? А почему нет... магии? Это нормально, что у него нет магии? Ну, наконец-то зарядился. Да пошел нах от меня! Бесит в память просто, серьезно? Вот это серьезно сейчас? Что я делаю? Чё так резко стало неожиданно сложно? Чё я... Что происходит? Сфера надо было захерачить до того, как они выпустятся. Каждый раз не успел. А ты что, охерел с память? Найс. Побыстрее с жнецами разобраться, и все, изи становится. Да пошел нах. Сказал нах, иди. О май гад, опять эта херня. О май фак. Что? Я не понимаю, что происходит.
Ау. Ну, я полагаю, раз главного героя протыкает, это значит финальная катсцена, да? Ну, не будешь же проклятым сражаться, да? Это немножко тупо, вы не находите, нет? Так, ну, главное не отвлекаться. Сейчас будет квиктомец какой-нибудь жесткий просто. Не проходишь его, и с самого начала начинаешь игру. Ой, ну вот этого, да. The RZ Bellmans! Fuck you! Спарта сосет перед нами! Отхлыстан, уничтожен, унижен. Соснул. Нормально. Тоже еще рабочий задану. Какой-то просто обычный чувак. Главное, он собрал маску. Отдал эту маску сатане, которая позволяет делать все. И все равно его мочит спокойно, знаете, вообще в ноль просто. Херачит его по полной программе. Того обидел, серьезно, как обидел? Куда сатане идти после смерти? Туда же, куда и смерти? Самое сложное это были вот эти кольца. Я думал, сейчас будет еще 20-минутная катсцена, но когда я как бы увидел, что титры пошли, такой, это вообще лучший финал. Не, ну имхо, финал самодостаточен и хорош. Зачем ему DLC, я вообще без понятия. You saved us all, my Gabriel. I couldn't save you. I knew I could not tell you, or despair would have eroded your resolve and everything would have been lost. I had faith in you, hoped that you would be strong enough to free the world, and you did not let me down. I am not worthy of your faith, your love. I am nothing. You are a good man, Gabriel. You are as God intended, fallible, yet capable of great things. I loved you then. I see before me a man who has regained God's favor, and who has my forgiveness, and the forgiveness of all the lost souls of this world. You have saved us all, and you have saved yourself. The mask is a powerful device. It allows us to see through God's eyes. Can it really bring the dead back? Yes. Look.
Откуда она все знает? Надо прочитать, наверное, да, про нее книжечка. Too late for me, my love. I cannot come back. No. No, don't go. It is my time. The light is calling. I'm not afraid. Please, stay. Stay with me. It's beautiful, Gabriel. So beautiful. It's calling to me. Calling. I love you, Mary. I love you. Маску-то оставь! А, она маску не взяла, мне показалось, что она взяла маску. Вот настолько качественная графика в катсценах. А, ей все сатана рассказал? Вот сатана дебил-то, а? Вот дебил-то, а? Насколько помню, сейчас должны титры пойти. А, ну то есть они как бы не парились за это, да? Они такие... ребята, у нас как бы еще два DLC в Ultimate Edition. Давайте что-нибудь переделаем немножечко. Не, нихера. Как бы... Это тупо. Если вы включаете как бы продолжение сюжетной кампании... в свою игру, да, и называйте Ultimate Edition, ну и так далее, да, то как бы сделайте, пожалуйста, так, чтобы мы не смотрели титры сейчас, да, как бы и перенесите катсцену, которая должна быть после титров, уже после 14 главы, потому что как бы тогда получается, что 13-14 глава, это как бы, ну, они как, ну, не знаю, не нужны. Не, ну, как бы пусть они будут, но говорят, что там типа, там капец сложный босс, то есть сатана перед ним просто... Ну, просто отрыжечка. Ну, хотя говорят, что и сатана сложный, по идее, типа, но я не ощутил сложность, а просто долгий. И самый сложный метод — это вот эти вот, ну, кольца. А, вторую часть, как бы, я прошел просто рашем. Увидел много красных и бежал. Я так не понял, когда нужно менять эти... Ну, вот эти пробежки, когда нужно менять магию. Видимо, там полсекунды дается на то, чтобы сменить. Ну, типа, прошел и прошел. Да, кстати, ищите Кодзиму. Кто найдет Кодзиму, тому пряник. Да, кстати, скипать нельзя, там, если что. Ну, я не знаю, если скипнуть катсцена будет. После титров или нет. Ну, типа, я не буду скипать. Ultimate Edition с ультимативными титрами. Больше титров. Зато мы знаем, кто озвучивал сатану — Джейсон Айзекс. Не, ну игра хороша. Я прошел второй раз, мне понравилось. Она реально хороша. Не то, что вторая херня просто. Ну, блин, как можно было после такого сделать такое? Серьезно, как можно было после такого сделать такое? Я не понимаю. Я просто серьезно, я вторую часть проходил, я вообще не понял, как будто разные люди. Ну, продюсеры тот же самый, люди те же самые работали. Как? Как? Че, реально им так сильно Кодзиму помогал? С первой части, то, что они не облажались. Но он же вообще ничего не делал. Они сами там говорили, то, что Кодзиму просто приходил раз в месяц, что-то смотрел немножечко, говорил, мол, что где улучшить и все. То есть, реально, вот это по-любому, это длань бога, вот их просто вела вперед. Джейсон Айзекс играл Люциуса Малфоя в Поттере, да? Ну, в смысле, в Поттере, который фильм, а не который игра, да? Если да, то клёво.
позвали каких-то актеров. Правда, он так сильно отыграл просто минут 10, почитал что-то, знаете. Просто домой шел, его словили, мол, ну зачитай минут 10 текст. Он такой, ну давайте, как бы на диктофон зачитал. Я не нашел, если что, Кодзиму. Там Ванесса Кокс. О, сколько коксов-то, а? Ой, я, кстати, хорошо, что Silent Hill не будет от Кодзимы, представляете, да? Ты уже хочешь пойти разрубить кого-нибудь, да? А тут тебе катсцена на 30 минут, и ты такой, ёб твою мать. Сидишь такой, думаешь, твою мать. Босс будет объяснять, почему он босс там, и знаете, говорить о своей жизни, говорить о том, что он хотел научить на самом деле чему-то кого-то. Раз в месяц приходил, не мог месяц уйти. Кстати, тоже вариант. Так, знаете, просто всех уволил, сделал игру один. Он может. Я уверен, что МГС 5 он делал один просто. Поэтому его выгнали такие, Не, ну он охерел, что ли, один игры делать? Ну, надо хоть что-то нам поделать, то потом уволят нас за то, что мы нихера не делали, а? Пф, ублюдки. Тестеры функциональности. Лиана Мастрёмонака. Что значит тестеры функциональности? Это они типа сидят и врубают, вырубают игру, что ли, раз 20 дню такие? В час точнее. Ну, оно врубается. О, нам прислали новый патч. Врубается. Что значит? Что есть функциональность, типа? Работают кнопочки? Сейчас посмотрим. Тестеров больше, чем тестеров функциональности. Тестеров! Обычных меньше, чем тестеров функциональности. What the fuck? Пипец. Нет, титры к играм Ubisoft это отдельная категория. Их можно просто отдельно все собрать и продавать в качестве кино. Может, реально есть люди, знаете, фетишисты. Есть же разные люди, которые любят смотреть всякие дурацкие фильмы, всякие мелодрамы и прочее, да, которые всегда одинаковые. Но, наверное, есть люди, которым нравится смотреть титры. Они реально зачитывают, сидят такие с попкорном, сидят весь, знаете, весь фильм такой попкорн держат, а титры начинаются, они такие кино, да, давай, как же оно ползет! О май гад, вы посмотрите, сколько человек упоминается здесь. Они такие, да, да. Титры Ubisoft продавать в качестве орудия для пыток. Смотри, это еще эту маску принести из заводного апельсина, которую надевали на главного героя. Ну смотри! Смотри! Короче, второй Lords of Shadow буду проходить только за много-много денег. Я никогда больше не сяду за это говно играть по своему собственному желанию. А первую часть, в принципе, даже перепройти можно. Нет, я, наверное, все-таки DLC-шки, наверное, пройду. Но я хз, не знаю. А если не еще... Кстати, по поводу зацикленных титров. Я из зацикленных титров помню только титры GTA 4 и все. Я реально их минут 20 ждал, пока они пройдут. Уже отходил за чаем. Я, кстати, прикольно сделано катсцену, ты реально думаешь, что как бы это до сих пор средневековье и так далее. А потом. Ой, спойлер. Ну, кстати, в защиту второй части, скажем. А она начиналась эпично. То есть, там титанов мочить и так далее, свой замок есть, прочая фигня. Типа, ты мощная, охереть какое, потом начинается. А, да-да-да. Как бы... Ладно, когда крыса летает, но как он летал на грёбаной бочке, это вообще просто... Это усыкательно. Просто кто это придумал? Гений. Знаете, вампир летает на бочке, просто... Это...
An unusual hiding place for the Prince of Darkness. Don't you think? Zobek. Yes, old friend. It is I. Where have you been all this time? Out there, amongst the living. And what of you? Why have you been hiding all this time? Gabriel. Don't you dare call me that. Isint Drakul. No doubt you once were. But alas, look at you now. A mere shadow of your former self. Shadow, am I? What do you want, old friend? Satan's acolytes are readying for his imminent return. He is unlikely to welcome both of us with open arms. Don't you think? Help me stop him, or you and I will become his favorite pets. For all eternity. It is time to get out of this wretched tomb you have made for yourself. Что со звуком? Почему он тише становится? Stop skulking in the shadows. Don't you care that he will enslave you? Ну, вот это концы, они сами себе подписали там приговор, по-моему. Ко второй части. Просто человек в лохмотьях, нормально. Такой на Таймс-сквер всегда. И человек летит, это нормально. Такой на Таймс-сквер всегда. And free you of your immortality. Эти разработчики так были уверены в себе. Может, у них контракт был на две части, кстати? Что они прям открытую концовку сделали? Да, скоро закончится. Все для Mercury Steam. Они сейчас выпустили какой-то там Raiders of the Broken Planet, который никому не нравится, который никто не покупает, и, скорее всего, студия развалится, и не будет делать Lords of Shadow 3. Слава богам! Потому что, во-первых, они не будут делать Lords of Shadow 3, потому что никто им не доверит. Второе, потому что Konami не будет делать новые Castlevania, потому что они куски дерьма. Но кто основные злодеи этого вселенной? Мне не дадут ачивки за то, что я прошел твою мать. Мне дали ачивку за то, что я прошел 12 главу, но не дойдут ачивки за то, что я прошел игру на двух сложностях. Ну чё? Ну блин, это же просто... Это разумная концовка, на самом деле, для всего этого дела. Так что 13 главу я мне гарантирую, уговор был только на основную кампанию. Такой... Я Castlevania Lords of Shadow и запомнил. Остальное... Нет, первый DLC я проходил, оно вроде было ничего так. Второй DLC я не видел. Так что... Вот...